Доброго дня вам, дорогі виноградарі, Садоводи. Сьогодні у нас 22 березня. Сьогодні хочу привить перепривити гріх. Ну, буду перепривувати різними методами. І в розщеп, і влучений купурировкою. Ну, в общем, будем дивиться. Я сейчас подготовлю все. Тут подготовил раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Где-то семь будет. Может, будет и больше, если улучшенной куполировкой буду на две стороны. Вот. Ну, в общем, сейчас подготовлю все. Ну, а потом будем дивиться дальше. Так, братцы. Вот. Я подготовил одну расщеп. Вот. Уже сделал розета. Сюда водички. Вот. Те, что приготовил у меня в водичке. Вот. Вот у нас клон Экзель. Вот. Значит, клон Экзель развел. Вот. Один к десяти. То есть И вот сделаю тут со ступенькой, а там этот, Значит, вставляем туда. Сейчас мы ее обрежем, чтобы она нам не... Вот так вот. Опа. И... Вставляем. где у нас тут молоточек главное чтобы никуда не съехало чтобы оно совпало значит треба вытянуть бо зробив дуже вот так ну, такой И назад. А то выезжает. Главное, чтобы совпал. Комбиальные слои совпали. Чтобы они не разъехались у нас в сторону. О. Отлично. То. Да. Так. Теперь таким же ж макаром, таким макаром, робим другу. Робим другу. Вот. Но видео будет затягиваться, если я буду сейчас это. Сейчас я все сделаю до замотки. Потом мы будем доматывать и на этот. Дадим дальше. Так, теперь сходила за туалетной бумагой. Сейчас мочим ее у водичку. И вот тут вот где этот пространство пустое, заполняем туалетная бумага вот. и она будет держать. Что там не было пространства этого. пустого. Так, берем. нашу изоленту. Где тут, ой елки палки че слепые уже че. Так... И... Раз... И два сейчас будет. Так, это ж мы секатором, чик, лепленочкой заматываем. Первый раз в этом уроке, рука же не набыта, осталось как скажет ты разговариваешь? С С кем ты разговариваешь? Да, с телевизором, С С С Раскутаем его хорошо, чтобы... Верхушечку обязательно, хлопцы, заматываем, чтобы интенсивно сокодвижение движения начнется. Вот так. Ну, я думаю, хватит. Вот. Для Раз. Ну. ну, а чтобы она не раскручивалась для порядка репнем пару раз изолентой вон это там удавлено сдавлено этим стяжечкой этой хорошо такие-то справы. теперь надо теперь надо брызгать. Так, это за, зробим за кожу, за шкуру. Так, это мы за шкурку сделаем сюда. Mm. Берем сантиметров ниже можно, вот такой раз и трошки ее подвертаем в одну сторону и в другую. не, не лопнула у нас, а просто отвернулась и все. И с теєй стороны. Таким же жмакаром. Вот. И раз. И всю сторону. И вот. Так теперь готовим готовим что у нас тут выбрать таки чтобы почечки потоньше было и почка была хорошая Коли не получается за один раз хотя знатные эти кажут что надо за один раз вот. за один раз не получается рукавицы треба надевать вот. так ну и клоник с гелем тоже. Ну, вот. Ну давай, дорогая снята. Піддерживай ты, чтоб... Вот так. О! Чудово получилось. Угу. Чик. Чик-чирик, я говорю. Так, еще вот. Мне нравится эта почечка хорошая. Набухшая такая. Так, тут сколько? так. Робим как замочек такой. Так. О. Я два раза и получилось. Так. Ну, Господи, поможи. Угу. Не на Стас приедет с Аней. С Аней? Да, и с детьем. Ну, так хорошо, что... Тани сделали операцию киста. Тани? Да. Третий день после операции уже хода. У больницы еще. Так. Поехали дальше. Поехали еще чуть-чуть. Ну, опа. Вот так. Так, вот такие дела хлопцы Все за кору сделал. Кстати, снимаешь? Две, да. Две за кору Ну и опять же с таким макаром его. Так, снимаешь, величество. Изолента. Вот. Ну а что тут такого? Что тут такого? Бабушка Оля. Ай выздоравливает соседка. Вот ну, и замотаем дальше. Ну, как замотывать, не будем увеличивать.